Сегодня в области завершаются мероприятия в рамках Дня поля. Его участники обсудят на семинарах актуальные проблемы агропромышленного комплекса, от решения которых зависит эффективность отрасли. Например, вопросы энергосбережения при возделывании культур, экологических свойств почвы, перспективы капельного полива и другие важные основы повышения урожайности. А открылся День Брянского поля, который уже имеет статус межрегиональной агропромышленной выставки-демонстрации накануне. Как на Брянщине развивают современные агротехнологии и почему наш опыт так стремятся перенять? В репортаже моего коллеги Игоря Давидовича. Тысячи квадратных метров экспозиционной площади. Чтобы обойти все ногами, нужно не меньше полудня. В полной мере происходящее можно оценить разве что с высоты птичьего полета. И у самых любопытных была такая возможность. Впервые за те 8 лет, что проходит День поля, этот праздник проводится столь масштабно. Почти 200 экспозиций. Здесь представлены практически все ведущие предприятия сельскохозяйственной и перерабатывающей промышленности региона. Гостями праздника стали 10 тысяч человек. Внушительная делегация из соседних регионов, десятки областей России. У каждого есть чем похвастаться. Гости, это преимущественно люди, которые сами работают в аграрном секторе, отмечают, все это не только увлекательно, но и познавательно. Все новое. Ну, может, немножко посевы тут повторяются они, но опять-таки новые сорта, новые технологии, смотрю. Наверное, уже международный уровень. Ну, вы же сами видите, что тысячи людей, и все интересно, есть на что посмотреть, и, наверное, дня не хватит, чтобы все осмотреть. А международный статус Дню Брянского поля придали гости из Гагаузии, Молдавии и соседней Белоруссии. Последние все чаще приезжают учиться передовым агротехнологиям у наших тружеников села. А ведь еще 5 лет назад было совсем наоборот. Брянские фермеры ездили в Белоруссию за знаниями. Сотрудничаем и не только с брянскими, и с другими производителями российскими, которые одновременно являются и конкурентами нашими, но и с другой стороны партнерами очень неплохими. Я думаю, что есть маленькая заслуга и белорусов от всех рекордных урожаев. Получается 700 тысяч тонн, потом 1,5 миллиона, 2 миллиона в этом году и замахнуться на 3, я вам хочу сказать, это очень серьезная заявка. По русской традиции хлебом с солью встречают не только руководители нашей области. Впервые на Дне Брянского поля столь представительная делегация депутатов Государственной Думы во главе с заместителем председателя Сергеем Неверовым. Такой интерес к мероприятию, говорят законотворцы, вполне объясним. Брянская область, она один из передовиков, одна из лидеров, где и современная техника используется, и современные технологии, которые используются, и тот урожай, который сегодня здесь происходит, он как раз вселяет в нас надежду, что мы продовольственную безопасность в нашей стране обеспечим. О Брянской области ходят настоящие легенды. И нужно, конечно, приехать сюда, на землю, опуститься ногами, походить и посмотреть. В чем чудо? Здесь реально представлено огромное количество структур, частных фирм, индивидуальных предпринимателей, которые хотят производить. Причем производить своими руками, не перекупкой. Первое, что встречает гостей Дня поля, это подворье Выгонического района, хозяйки праздника. 10 сельских поселений, и у каждого из них своя особенность. Сельхозтехника здесь соседствует со стендами фирм, производящих средства защиты растений. Тут же и продукция предприятий перерабатывающей промышленности. Даже при огромном желании попробовать все просто невозможно. Самое красочное – прилавки народных умельцев. Ну, счастье. А разные игрушки разные звуки издают? Да, разные звуки издаются, больше природные такие звуки, лесные. Птиц, кукушка, соловей. А еще каждый желающий здесь мог прокатиться на лошади. Если они мушкетеры, вы кто? Мы дамы. И потренироваться бросать лассо, как настоящий ковбой. Но главное, конечно, не развлечение, а заключение деловых договоров. Многие прямо здесь находят для себя потенциальных партнеров по бизнесу. День Брянского поля 2017 объявляю открытым. Право поднять флаг Дня поля доверили ректору аграрного университета Николаю Белоусу. Вот уже второй год подряд этот вуз принимает у себя праздник. Ну а главная почетная миссия – вручение наград тем, кто ежедневно трудится на земле. Одна из самых значимых – орден имени святого Серафима Саровского от представителей православной церкви достается председателю товарищества на вере «Красный Октябрь» Георгию Лобусу. Патриарх отметил трудовые подвиги нашего земляка и его вклад в поддержание духовности. Наш народ, трудолюбивый народ, мы не должны забывать, что все счастья, все блага приходят через труд. На опытных полях сельхозуниверситета представлено около 150 сортов различных культур. Примерно треть из них – это картофель. Главная культура для нашего региона. Ранние сорта уже поспели, и их можно оценить воочию. Здесь главные достижения брянских селекционеров и позаимствованные наработки, которые сегодня успешно применяются на наших землях.
урожайность до 30 центнеров, содержание жира 20% и около 40 белка. Главный предмет диалога специалистов во время такой экскурсии, как отразится необычная погода нынешним летом на будущие урожаи. Александр Богомаз считает, что природа в этот раз только помогает крестьянам, и особенно радуют обильные дожди. Если мы посмотрим сегодня на поле, видите, как пшеница, она как хвост налитой. И это происходит на всех культурах. То, что касается того же картофеля, моркови, свеклы, то есть эти погодные условия это оптимальные для роста именно этих культур. Добрый день, Нивка! Добрый день, Нивка! Чтобы погода и дальше помогала селянам, прямо в поле провели древний обряд. Так, песнями и заговорами наши предки задабривали природу. Первый символический сноп срезан, а значит, надо ждать больших урожаев. Игорь Давидович, Максим Юркин, Вести, события недели из Лубенческого района. В регионе завершается капитальный